Сезон фонтана у Минску почнется 26 красавика. Старт дадуть на пляцовце для театра оперы и балета. Там забурлить самый великий по площади городский фонтан. У музычном показе примут удел артисты театра и дитячие творчие коллективы. Все лето городские крыницы будут працевать даужей на центральных магистралях и у парках. Езеры будут стихать только о полночи. Усяго ж у Минску 34 фонтаны. Найстарейший из них хлопчик с лебедем у Александровским скверы.